Он проснулся на полу рядом с опустевшим баром, не помня, как оказался дома. На столе документы на развод. На экране телефона уведомление о крупной проблеме в бизнесе. А в голове только одно имя — Лена. Та, от которой он ушел, смеясь. И к которой теперь готов ползти на коленях. Встретились они в Академии природных наук, в кафе «Пауза». Она — будущий ботаник, он станет менеджером. Случайно оказались за одним столом. Игорь в считанные минуты управился с комплексным обедом, а Лена все попивала свой чай, отламывая маленькие кусочки ватрушки. Сделает глоток и смотрит на стакан, приподнимает его, чтобы на свету разглядеть меняющую цвет жидкость. Игорь сначала не обратил внимания на это, а потом, уже сгибая тарелки на поднос, чтобы отнести их на стол с грязной посудой, не выдержал. Что там интересного в стакане чая? Лена улыбнулась какой-то особенной светлой улыбкой. Интересно, как цвет меняется. Вот тут Игорь и посмотрел на девушку, и было на что. Красивое лицо, яркие голубые глаза, никакой косметики, а все равно красивая. Голос спокойный, приветливый. Но у него и вырвалось: «Я сейчас и себе чай принесу. Подождете? Тоже хочу посмотреть». Принес, смотрел. «Надоело», — сказал, — «скоро звонок. Или ты прогульщица?» Девушка все так же приветливо улыбнулась, взяла свой стакан, блюдце и кусочек ватрушки и пошла относить. Игорь за ней. По дороге на второй этаж познакомились и разошлись по своим аудиториям. Только Игорь тут же вернулся, нашел расписание и аудиторию, узнал, что она — ботаник, и после окончания учебного дня стал ждать ее у входа. Она вышла в окружении двух девушек и молодого человека, они о чем-то говорили. А увидев Игоря, подошла к нему и без всякого кокетства спросила: «Меня ждешь?» Они стали встречаться. Со стороны симпатичная пара. Но если пообщаться с ними, сложно было не удивиться. Как так получилось, что два разных по темпераменту человека не разлей вода? А Лена и Игорь действительно были разные. Игорь — чистой воды холерик, ему и усидеть на месте трудно. А Лена — нет, не флегматичная и не меланхоличная, но замедленная, спокойная и с обезоруживающей, доброжелательной улыбкой. Всегда готова помочь. Игорь тоже мог помочь, только предварительно проворчал или ехидно прокомментировал ситуацию. И вот такие разные выбрали друг друга. И уже после второго курса поженились. Если бы спросить, какая у каждого была цель в жизни, Игорь бы отрапортовал: жить, не считая копейки. Ну и работать в полную силу. Лена, наверное, и не сформулировала бы цель. А если бы сказала, это было бы примерно так: жить в окружении природы, не вредить, видеть красоту этого мира. Прав был их однокурсник, друживший с обоими, когда сказал, узнав, что ребята поженились: союз троллейбуса с Луной. Сказал по-доброму, и все поняли, кто Луна, а кто троллейбус. Луной была, конечно, Лена, а шумный, в постоянном движении Игорь — троллейбус. Причем ехал этот троллейбус без остановок, главное, чтобы электричество было. Характеры их формировались в семьях. У Лены были только мама и бабушка. Скромнейшее материальное положение скрашивали такие занятия, как чтение книг, рукоделие, а еще воскресные пироги с самой простой начинкой, но вкусные, да с травяным чайком и разговорами обо всем. Но никогда сплетни. Игорь детство было не таким уютным. Рабочая семья, в которой родители потеряли стабильную нормальную работу одновременно с распадом большой страны. Кроме него, еще две младшие сестры. Вечная проблема: как детей одеть и накормить, чем заплатить за квартиру. И если сначала Игорь думал, что все так живут, в старших классах понял: нет, не все. Ну то, что он одет и обут был хуже всех в классе, это еще как-то пережил. А вот быть единственным без мобильного телефона — это его, 16-летнего, довело однажды до слез. Так надо было еще умудриться лить слезы, чтобы никто не увидел. Вот тогда и дал себе слово Игорь: вырвется из нищеты, вырвется, чего бы это ни стоило. Расставались они мирно, с нескрываемым сожалением, но с твердым убеждением, что быть в одной упряжке не могут, ни сейчас, ни в будущем.
Но и после развода перезванивались, были в курсе, как живет каждый из них. Игорь не сдерживал своего недоумения. «Лена, как же ты живешь без денег? Ну, на те гроши, которые тебе дают сушеные цветочки. Дай номер твоей карточки». Лена не слушала его и на эти вопросы не отвечала. Она не грубила, да и не стала бы Игорю грубить. У нее не было на него обиды. Просто Игорь был другой, и Лена приняла это как данность. Несколько раз она хотела сама у него спросить, счастье ли, когда вся ставка на деньги и только на деньги. На работу ради денег. Делать не то, к чему душа лежит, а то, за что больше платят. Но его ответ Лена знала. Именно так Игорь представляет удавшуюся жизнь. Значит, правильно, что они расстались. Никто никого не стал ломать через колено. На какое-то время их общение прекратилось. Лена познакомилась с музыкантом, который выступал не на сцене, а там, где были слушатели. Он говорил о себе: «Бременский музыкант, играю там, где слушают. Кочую и брожу, мне это не в тягость». Даниил был зеркальным отражением Лены, с той лишь разницей, что у него была музыка, а у нее — цветочные композиции. Так что все ясно. Они нашли друг друга и стали мужем и женой. А свадебное путешествие растянули практически на всю жизнь. Купили видавшие виды дом на колесах Лукас и колесили на нем без преград. Кто-то мог и не поверить, но им хватало заработанных, пусть скромных, денег. А вот понимание друг друга было с избытком. Сколько бы они еще так жили в трейлере, неизвестно. Но коррективы внесла беременность Лены. Надо было где-то прописываться, зарегистрировать сына, который должен был вскоре родиться. Им хватило на покупку небольшого домика в одной живописной деревне, деревне Заречье. У Даниила оказались правильные и мастеровые руки. Он сам привел домик в порядок. Она навела уют. Так что своего Глеба они привезли в чистый, пахнущий новыми деревянными полами дом. Но и трейлер не простаивал. Едва Глеб подрос, и если это было лето, теперь уже втроем отправлялись в путь-дорогу, зная, что причал у них есть. Глеб, с такими, как мама и папа, уже в 3 года демонстрировал талант музыканта и флориста, взяв поровну маминых и папиных увлечений. Лена частенько обращалась, неизвестно к кому, с просьбой, чтобы таким ее семья осталась навсегда. Боялась сглазить или стеснялась сказать, что вот оно, счастье. А счастье никак не зависело от количества денег. Оно зависело только от того, что они вместе. Что все здоровы. Что вокруг такая красота. Наверное, о них надо было сказать не от мира сего. А в это время Игорь богател. Или, как он сам говорил, самоутверждался. И добавлял грубовато: «Работаю как ломовая лошадь». Можно было бы и притормозить, остановиться. Уже была большая группа «Энертек», прибыльное имя, двухэтажный дом за городом со всеми атрибутами преуспевающих хозяев. Была красивая жена, родившая ему 2 сыновей. Не было только времени побыть с семьей. Сначала надо было укреплять новые партнерские связи. Потом соответствовать образу жизни, который обязателен для таких бизнесменов. Ресторан «Ромашка» и встречи с партнерами в тех же ресторанах. Отдых в спа-комплексе «Восток» с девицами. Отпуск за границей. Ну, отпуск это семейный. Игорь летал не сам, а со своими. Только ни разу не пробыл положенный срок. А вдруг что-то не так пойдет в компании? Нет, он должен держать руку на пульсе. Вернуться назад, в нищету, он ни за что не согласится. А от нищеты, банкротства, краха никто не застрахован. Тут бдительность и еще раз бдительность. Словом, Игорь срывался и улетал. А жена и дети потом сами возвращались домой. Только вскоре Игорь перестал скучать без домашних. Пошли барышни, безотказные и услужливые. Жена догадалась. Игорь уходил от разговора, бросив на ходу: «Не выдумывай». Он не хотел замечать, что семья расклеивается, и был уверен, никуда жена от него не денется. Он же добытчик. Все, что надо, его семья получает без напоминания. Разве этого мало? Оказалось, мало.
Приехав однажды под утро домой после вымотавшего его спа-комплекса «Восток», Игорь с порога понял, что-то не так. Обошел весь дом и осознал, что жена вместе с детьми ушла. А документы на развод лежат на самом видном месте. Напугало. Зло сказал Игорь. Посмотрим еще. А утром звонок из группы «Энертек». Проблема большая, и решать ее надо срочно. Только положил трубку, еще один звонок. Это его постоянная пассия. Узнала про вчерашние водные процедуры и предупредила, пусть больше к ней не подкатывает. Расхохотался Игорь нервным смехом, прямо как в кино, Хана по всем направлениям. Уселся на пол возле бара, оприходовал половину содержимого и уснул. Очнулся на третий день. Час, если не больше, простоял в душе. Потом вышел, хотел было опять к бару, но остановил сам себя. Можно, конечно, и так. А потом, опять вниз, к убогости и нищете. Эта Лена может ни в грош не ставить деньги. У Игоря так не получится, имеет опыт. Кстати, а как там Лена? Они не перезванивались. Может, в самом деле, она живет правильно. Тогда пусть растолкует, что и как. Игорь звонит своей службе охраны, чтобы нашли Лену. Нашли не сразу, под вечер следующего дня. Игорю диктуют адрес. Это за 700 километров, деревня Заречье. Но он хочет ее увидеть, и выезжает сразу же. Только под вечер следующего дня добирается Игорь до дома Лены. Остановился. Сомневается, может, ее нет дома. Или не захочет видеть. Но идет во двор. А навстречу ему Лена, все такая же, со светлой улыбкой. Рада тебя видеть, Игорь. Потом кричит в сторону дома. «Мальчики, у нас гость». Мальчиками оказываются ее муж Даниил и сын Глеб. Они тоже приветливо улыбаются, и неловкость Игоря отступает. Заходит в дом. Давненько Игорь не видел такого дома. Очень чисто и очень скромно. Много только картин Лены и детских игрушек. Сначала ужин, говорит Лена, потом все разговоры. Игорь уже и забыл, какую картошку запекает Лена. Не удержался, попросил добавки. «Да, на здоровье», — говорит Глеб и улыбается, совсем как мама. Что-то будто кольнуло Игоря. Он своим детям запрещал вмешиваться в разговоры взрослых за столом, поэтому никогда и не слышал этого на здоровье. Работать, как ты говоришь, до 7-го пота, мы с Даниилом так не сможем. У тебя это получается, а у нас нет. У тебя от работы всегда глаза горели, без дела, особенно того, в котором ты соображаешь лучше многих, ты не сможешь. Вот если бы ты еще научился отдавать свое внимание и время семье, научился бы отдыхать. Ты же этого, уверена, даже не пробовал. Я ведь не о спа-комплексе «Восток» и ресторане «Ромашка» говорю. Ну ты понимаешь. Ты не думай, Игорь, что мы с мужем не ссоримся. Ссоримся, в том числе и из-за денег. Когда их совсем не хватает. Но потом обоим становится стыдно, и думаем, как их заработать. Заработать тем, что умеем, что нравится. Ты прав, нашу жизнь можно назвать жизнью одним днем. Только мы сами ее выбрали. Именно такая жизнь нам обоим подходит. Нас она устраивает. Как тебе объяснить? Это свобода не из-за отсутствия денег, а свобода делать то, что хочется. Что в радость. Ты поживи у нас хоть с недельку. Вот тут, в доме, где нет душа и беды, но грязными мы не ходим, поверь. Прикинь пример, и поймешь, надо ли тебе возвращаться в свою жизнь. Может, просто подкорректировать ее. Помня, что за тобой жена и дети. Что у них тоже могут быть свои интересы и желания. А потом уже решай. Только, кажется мне, долго ты так не протянешь. Соскучишься по своей работе, по привычному образу жизни. И не думай, что я тебя осуждаю. Только прошу, и не осуждай за тот выбор, который мы с Даниилом сделали. Ну а что выберет Глеб, тут я пока не знаю. В этом доме Игорь наконец-то выспался. То ли от долгой дороги, то ли от всех неприятностей, что на него навалились. Сон был крепкий, и Игорь проснулся бодрым, с ясной головой.
А после прохладного душа на улице почувствовал себя совсем хорошо. Это заметили хозяева, которые уже ждали его на завтрак. Все уже уселись, но тут Даниил в окно увидел, что к ним идет соседка, Тамара Васильевна. Глеб быстро достал еще одну тарелку и чашку. Пожилая женщина поставила на стол большую керамическую миску с отборной клубникой и села, не дожидаясь приглашения. «Это наш гость, Игорь», — представила Лена. «А это наша любимая соседка, Тамара Васильевна». Женщина здесь была частым и желанным гостем. Понравилась она и Игорю. Позже Даниил рассказал, что Тамара Васильевна не просто соседка, а настоящая палочка-выручалочка. Когда им с Леной надо отлучиться из дома, но без Глеба, они отводят сына к ней, зная, что все будет в порядке. А вечером, теперь уже они с Игорем, тоже пришли к ней в гости, с душистым пирогом с клубникой, который испекла Лена. Еще один вечер, который Игорь провел совсем не так, как у себя дома. Он с интересом слушал неторопливую беседу, сам в ней участвовал. Ему понравилось, что и Глеб был тут на равных. И опять что-то кольнуло его. Почему он запрещал своим мальчишкам быть на равных? А ночью Игорь проснулся от шума сильного ливня, криков и беготни. Он выскочил из дома и увидел, как Лена и Даниил мечутся по улице, поднимая соседей. Из сумбурных криков Игорь понял, у Тамары Васильевны приступ, она без сознания. Доктора в деревне Заречье не было. А делать что-то надо было срочно. Кто-то нашел телефон врача. Даниил уже звонил, но тот не отвечал. «Я же на машине», — сказал Игорь. «Скажите, куда везти Тамару Васильевну? Или я подключу своих, они приедут с аппаратурой». Но сразу несколько голосов возразили: дороги размыты, проехать не получится. Трактора в деревне нет. И тогда Игорь вошел в дом Тамары Васильевны. Увидел совершенно белое лицо пожилой женщины Елену, которая стояла на коленях у кровати и держала ее за руку. Рядом стояли Даниил и Глеб. Игорь отозвал Даниила в сторону и сказал: «Я могу оплатить вертолет». Но ответил не Даниил. Игоря услышала Тамара Васильевна. Очень тихо она сказала: «Спасибо тебе, сынок. Вы лучше все подойдите ко мне ближе. И наберите номер моего сына, Андрея». Еще раньше от Лены Игорь знал, что у Тамары Васильевны был единственный сын. Но никто его в деревне ни разу не видел. Говорили, мать с сыном давно в ссоре, но почему, никто не знал. Вот Даниил набирает номер и дает трубку Тамаре Васильевне. Она все так же тихо говорит: «Сынок, не бросай трубку. Послушай меня. Сынок, ты прости меня. Постарайся простить, хоть это и трудно. Прости за то, что у меня всегда были дела на первом месте. Я считала их важнее, чем поговорить с тобой. Почти не оставляла времени на тебя. Не сподобилось сказать, как сильно люблю тебя. И тогда, и сейчас. Считала, подумаешь, слова. Так и не говорила. Услышь меня сейчас, сынок. Если бы я тогда не была такой, может, и жизнь твоя сложилась бы иначе. Прости, сынок. Прости». Это слушать было невыносимо. Это говорила разбитая пожилая женщина. Говорила сквозь боль, которая убивала ее. И говорила так, что не поверить ей было невозможно. Тамара Васильевна умерла на рассвете. Может, Игорю показалось, но на ее лице уже не было той муки. Он уехал домой сразу после похорон. Пока ехал, все время думал о Лене, Данииле, Глебе. Он понял, у них счастливая жизнь. Такая, какую они выбрали сами. А еще он думал о последних словах Тамары Васильевны, женщины, которую он знал всего 2-3 дня. И о том, сколько слов он не сказал. Даже не подумал сказать своей жене и сыновьям. Думал, им достаточно того, что живут безбедно. Оказалось, не хватило. Теперь Игорю надо во что бы то ни стало вернуть свою семью. Да, он не будет жить в таких условиях, как Лена и Даниил. Права была первая жена, это не его путь. Но проявлять доброту и любовь к своей семье он хочет. И поедет он сейчас не домой, поедет за женой и детьми. Надо будет на коленях умолять выслушать и простить.
Только бы поверили. Он обязательно скажет жене, что понял, главное счастье не только в деньгах. И он это докажет. Игорю придется не один раз просить прощения. Он вспомнил каждый день, прожитый рядом, не замечая своей семьи. Ни жены, ни мальчишек. Поэтому неудивительно, что в глазах жены он все еще видел обиду. И не только за себя, обиду за сыновей. Она была сильнее. Но Игорь шел к ним снова и снова. И однажды они, все вчетвером, вернулись домой. В их дом. Когда дети уже уснули, Игорь обнял жену и сказал то, что давно хотел сказать. «Помоги мне начать все с чистого листа». Она ответила: «Нам обоим надо начать с чистого листа, Игорь. А вот детям сразу надо жить без черновика». Ведь правда, как часто мы осознаем ценность семьи, только когда начинаем ее терять. Мы гонимся за успехом, статусом, цифрами. А потом вдруг понимаем, что счастье не в счете в банке, а в теплых ладошках сына и спокойном голосе любимой женщины. Можно все успеть, если не забыть, зачем ты все это делаешь. Если эта история задела вас, поставьте лайк, напишите в комментариях, что для вас настоящее счастье, и обязательно подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новые душевные и жизненные рассказы. Ваша поддержка – вдохновение для следующих историй. Спасибо, что дослушали до конца.